В общем, вечер добрый. Tesla Model S. Человек приехал, говорит, что-то гремит в торпедо. Под торпедо. Информации не так много, сразу скажу, что делать. Ну, снятие верхней крышки, я думаю, все знают. То, что тут получается по сторонам, по болту, здесь и там, под козырьком 2 болта. И надо снять airbag. Снимаете с этой стороны дерево, бардачок. Сначала бардачок, потом дерево. Потом здесь будет 2 болта держать airbag. Ну, стойки, само собой, снимаете, боковые. Здесь будет 2 болта. Отцепляете, откручиваете, поднимаете панель. И по стуку, что же у вас может Model S стучать? Airbag. В общем, у него есть хождение. И он гремит как падла на кочках. В общем так, народ, у кого Model S и гремит что-то под панелью, это airbag. Завтра буду решать эту проблему.